Всем привет! 13 февраля, плюс 10 на улице, на солнце градусов 13. И такое явление мы наблюдаем, что над морем ни одного облачка, а горы полностью затянуты. Ветер прохладный. Вообще мы сейчас наблюдаем такую ситуацию, что, видимо, холодный воздух с гор начинает спускаться. И поэтому сам воздух относительно прохладный, несмотря на то, что солнце припекает ого-го как. Ну и это продлится, скорее всего, до июня.